Цветочные рисунки и декор не сдают позиции уже не один сезон, даже невзирая на смену времен года. Какие ромашки! Меняется только подача. От принтов модельеры переходят к аппликациям. От яркости к пастельным тонам и монохрому. Экзотические узоры и скромная гжель. Просто глаза разбегаются от такого изобилия. Приезжайте на Вайнера 19 в торговый центр «Бум». Новые коллекции тканей, 22 тканевых магазина, огромный выбор фурнитуры и 10 ателье. Создайте свой неповторимый стиль.